Плывут по небу облака и отражаются в реке. Плывут по небу облака, не зная моей тоске. Я облакам махну рукой, свою печаль не покажу. Я облакам махну рукой, прощай, я детству не скажу. Ты постой, мое детство, я прошу, не торопись. Последний раз пришли сюда, запомните нас навсегда. Праздник для нас очень важный сегодня. Минутка зла настает. Жаль, что мы уходим из детского сада, осень и школа нас ждет. К лету сюда приходили, сколько слез провело здесь в очах. Здесь впервые коленки любили, их любили, жалели всех нас. Детский сад, до свидания, мы уходим в первый день. Хоть и грустно не сказали, не волнуйся, чужие. На прощание будем, а песню вместе вас поем. Никогда нигде, ребята, не забудем, мы поймем. Все наряды.
брата в глазах, и как не простить самом деле, когда малыши посмотрели. Конечно, еще нам расти, и мы лишь в начале пути, но садик родной покидает, уже по нему мы скучаем. Казал, где песни живут, подруги, где добро уют, по утренней гречевой каше поспали с кроватками нашими. Еще под залом цвета, совсем закадышные друзья, по самым любимым подружкам и стареньким нашим игрушкам. Конечно, по маме второй, который стал родной, до слез начинает скучать, нам будет ее не хватать. Дорогие выпускники, сегодня наш последний праздник в детском саду, и с вами пришел попрощаться весь детский сад. Зато мы сегодня станцуем, споем и будем играть и веселиться. Ведь это последний наш праздник в саду, уходим в школу учиться. В школу мы пойдем втроем, как я рада!
В школе ведь учиться надо. И тебя мы не возьмем. Больно шустрая ты, крошка. Потрудись еще немножко. Посади среди цветов 40 розовых кустов. Вот тогда, считаю, в школу пустят и тебя.
посуду, а вы ее дома подняла. Но мальчика еще велела, чтобы не сидела я без дела. Посади там же среди цветов 40 розовых кустов. Платье еще сеткам подобрать. И портфель им забрать, когда же их все успели. Не волнуйся, Золушка, мы вместе справимся. Правда, ребята? Да. Поможем Золушке? Да. Вот я им покажу бал. Они у меня попляшут. У меня такие связи. Ух! Смотрите, зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя Хайоко говорит, что не беда. Я с ног сбилась, разыскивая тебя, бездельница. Ты разве не сделала, что я тебе велела? Примеряя себе новые наряды и придумывая прически разные. Матушка, я как раз собиралась, но крестная пригласила меня в этот садик на бал. Давайте поможем Золушке справиться с ее работой. Поможем Золушке? Да. Это из-за работы спорится. Ребята, а можно я с вами в школу пойду? Да. Правда, можно? Да. Как замечательно. Давно мечтала. Да какая тебе школа? Разве что ты только умеешь метлой махать. То ли мои дочки, красавицы, умнички. Вон у нас сколько книжек красивых, с красивыми картинками. Много красивых журналов, там столько платьев, таких нарядов заграничных, что... Это верно, читать я совсем не умею. Да и держала я всего лишь одну книжку, которая мне от покойной матушки досталась. Вот она, книга. Только я читать не умею. Солнышко, дай мне книжку посмотреть. На. Возьми.
Смотрите, ребят, эта книга старинная. И ты научишься читать. И будешь читать эту книгу каждый день. Правда? Здорово. Пришел мама мышка, шептала, шумишка, шумишь, шуршишь, болтаешь, ты маме жить мешаешь. Фи, мышь, терпеть не могу мышей. А я услышала какой-то как мышиный шорох. Правильно, Золушка. Саша, подбери, пожалуйста, к звуку букву. Молодец. Еще послушайте. Аист, аист, попадает аппетит. Не попробовать на вкус ананас или арбуз. Я услышала какой-то звук. Правильно, ребята? Да. Ква-ква, кричит квакушка. Ку-ку, кричит кукушка. Целый день по леску слышится. Ква-ква, ку-ку. Фу, лягушки, мерзость какая. А я услышала какой-то звук. Летний ливень, в лужах солнышко лучи. Летний ливень, лучше землю промочи. Открыла утром солнышко хрустальное оконышко. Очень-очень горячи, солнце рыжие лучи. Слово это всем знакомо. Мы составим это слово. Здесь живут отметки, книжки, перемены и звонок. И спешат сюда детишки рано утром на урок. Ребята, а давайте составим, какое слово у нас с вами получилось? Ребята, составляем. Правильно получилось. Красный непройденный мною, я вступаю в первый раз. Школа распахнула двери настежь для своих родных детей. Уже будут созданы для счастья школы на планете всей. Для мечтательных и бойких, веселых и шумных, здесь забота и улыбка помогут всем нам. Ничего, что в мире знаний немножечко трудно, но зато там интересно и здорово там. Я открою школу, первый класс. Ты встречай скорее нас, поскорее позови, подари нам буквари. Школьный прозвенит звонок, будет первый наш урок. Мы за парты дружно сядем, возьмем книги и тетради, будем грамоту учить и красиво говорить. Ребята, скажите, а в школу вы с тобой игрушки возьмете? Нет. Тогда давайте попрощаемся с ними. Одинокие качели навсегда стали.
возьмут. И пойдем мы вместе утром ранним. Здесь нас любят, здесь всегда нас ждут наши воспитатели и няни. Я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все понимает.
я в школу вас? Вы забыли мой наказ? Я учиться вам не дам, не собрать портфели вам. Будут все ваши тетрадки просто в полном беспорядке. Не услышите звонок, прозеваете урок. Утром солнышко встает, детский сад меня зовет, смотрит ласково в окошко, гладит щечки мне ладошкой, шепчет мамин голосок: просыпайся, мой дружок. Подмигнул с подушки гном, вместе в садик мы пойдем. Шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, хохотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Я люблю наш детский сад, сказки здесь с утра шалят. На прогулке Том и Джерри джемом красили качели. Так, Карсон прилетел, нужен буквально, да? Альбом, тетрадка, финал. И линейка. А там игрушки забыли. Андрюша, нужна игрушка? Нет. Мы же с Мигом прощались уже. Не нужно нам это брать. Не нужна игрушка. Да, молодцы, ребята. А тут проверим, как Глеб собрал. Альбом. Букварь. Глеб, подумай, возьмешь игрушку с собой? Машинки, может, захватишь свои? Играть будешь. Финал. И линейка тоже правильно собрал. Да? Давайте похлопаем. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Болтая, увлечённо две подружки шагают по проспекту.
заниматься. Ведь трудно здесь не согласиться. Всем нам приходится трудиться. И нас, пожалуйста, ребята. А в зависти и злобе нельзя на свете жить. Милая крестная, они будут стараться, вы можете не сомневаться. Мы будем очень стараться. Вы можете не сомневаться. Ну что, поверим им, ребята? Да. Возьмем их с собой в первый класс? Да. Тогда до встречи, девочки. До свидания. Ребята, приглашайте мальчика девочку.